Привет, друзья! Сегодня на канале живой, без прикрас рассказ от реального владельца Jetta VS5 после года и 20 тысяч километров за рулем. Там есть и пленка на стекла, и рулевая рейка, которая брякает, и дилеры, которые делают вид, что ничего не слышат. Словом, все то, о чем в рекламных буклетах не пишут, но о чем обязательно хочется знать до покупки. На отметке в 10 330 километров я поехал на первое ТО. И, честно говоря, до сих пор не нарадуюсь, что прихватил свое масло ZigTop 0V20, а не доверился дилерским остаткам. За первый год эксплуатации машина Jetta VS5 показала себя отлично. На пробеге 10 330 километров я прошел первое ТО. Масло ZigTop 0V20 привез свое, а остальные расходники были дилерские. Машина ездит и радует, я ни разу не пожалел о своем выборе. Органайзер в подлокотник со временем стал проваливаться внутрь ниши, так как его края неплотно прилегают по периметру. Не советую этот аксессуар к приобретению. К лету я решил заняться комфортом в салоне и доработать остекление. Еще в сентябре 2023 года затонировал атермальной пленкой Spectrol боковые окна, а теперь дошла очередь и до лобового стекла. Китайские производители решили не заморачиваться с затемнением, поэтому с завода стекла абсолютно прозрачные. В отличие от моделей Karoq или Taos, у которых присутствует бутылочный оттенок, здесь салон на солнце напоминал раскочегаренную парилку. На подлокотник невозможно было положить руку, а климат-контроль работал на износ. За то время, пока я ездил с тонированными боковыми стеклами и чистым лбом, я сделал вывод, что пленка реально работает. До этого я не сталкивался с атермальным покрытием и думал, что в этом больше маркетинга. На личном опыте убедился в пользе. Когда солнце светило сверху по диагонали, сбоку пекло заметно слабее, чем спереди. На ощупь стекла тоже существенно отличались. Утром 12 июня я поехал к мастеру в Королев. Пленка не очень хорошо ложится на шелкографию. Мы пробовали подрезать нижнюю часть, но была отчетливо видна линия среза. В итоге наклеили пленку по всей площади лобового стекла. Получилось не без нюансов. Мой внутренний перфекционист не ликует, но это был лучший вариант. Теперь стекла имеют синеватый оттенок, который почти неразличим при дневном свете. Пленку выдает только легкое подзеркаливание и непроклеенная кромка. В жару эффект есть, его заметит любой водитель. Поляризационные очки я не ношу, поэтому про эффект радуги ничего сказать не могу. Мутности не обнаружено, хотя панель стала чуть сильнее отражаться на солнце. Спустя год владения пробег перевалил за 20 тысяч километров. Пришло время ехать на второе ТО. Этот годовой пробег стал рекордом за мою 6-летнюю водительскую карьеру. Зимой я редко пользовался автомобилем, предпочитая общественный транспорт. За год я ни разу не пожалел о приобретении китайского Volkswagen, считая, что купил его вовремя. Машиной я доволен и не стесняюсь ее нахваливать, хотя за 3 миллиона рублей я бы даже не посмотрел в ее сторону. Из технических моментов отмечу, что на неровностях брякает рулевая рейка. Это является тотальной проблемой всех автомобилей данной марки. В Москве даже на некачественном покрытии стука не слышно. Стоит выехать на каменистую грунтовку или на дорогу со стыками плит, проблема проявляется. Дилеры разводят руками и говорят, что случай не гарантийный. Они признают наличие обращений по данному вопросу. Я пока ничего не делал. Если не ехать по проселочной дороге на рыбалку, то и посторонних звуков не слышно. С самого начала не нравилось, как задняя часть автомобиля подпрыгивает на острых лежачих полицейских, почти до пробоя. Зимой в морозы подвеска отрабатывала еще дубовее. То ли машина прикаталась, то ли я привык, но уже почти не обращая внимания на данную особенность. Скругленные лежачие полицейские джеты проезжают благородно. Иногда немного фонит цифровая приборка. Когда подключаешь комбо-устройство, фон становится чуть более выраженным. Звук напоминает еле уловимый ультразвук. Иногда он есть, а иногда его нет. Один раз заглючила магнитола и перестала реагировать на любые нажатия. Проблема решилась перезагрузкой.
Батарейка в ключе не продержалась и года. Симптоматика ее скорого выхода из строя необычная. Сначала появлялась соответствующая пиктограмма. В один прекрасный день машина сразу же после запуска затряслась и задергалась. Загорелся ЕПЦ. Выскочила ошибка системы старт-стоп. При определенном положении сиденье трется о фиксатор ремня безопасности. Это издает противнейший скрип на неровностях. Стоит чуть опустить кресло, и в салоне снова наступает тишина. Неприятные мелочи проскакивают, но они не могут перекрыть общий позитив от владения автомобилем. Сидеть удобно, обзорность, боковые зеркала шикарная, климат работает без нареканий. Зимой на ходу машина прогревается быстро. Подвеска комфортная, динамика адекватная. Снова остановил свой выбор на масле ZigTop 0V20 и привез его с собой. За 9000 километров пробега с момента предыдущей замены уровень зафиксировался как вкопанный. Это очень непривычно после любящего подъедать масло Рапида на ЦВВА. Ради мифической гарантии я даже согласился на замену свечей на пробеге 19 760 километров. В итоге закупленный втридорога запчасти был тактично послан с рулевой рейкой. Машина прикольно смотрится в черном цвете и антихроме. С приближением холодов озаботился подготовкой зимнего комплекта колес. Решил обзавестись вторым комплектом, чтобы не зависеть от шиномонтажа. Визуально диски очень понравились. Комплектные болты чуть длиннее штатных, поэтому решил использовать именно их, хотя и те, и другие сферические. В итоге пришли шкодовские заглушки на ступицу. Что ж, немного поностальгирую по Рапиду. Если рулевая рейка стучит, а дилер делает вид, что так и надо, значит, этот канал создан специально для тебя. Ставь лайк, чтобы таких честных голосов в российском автопространстве становилось больше. У нас есть еще несколько видео про Jetta VS5, и в одном из них владелец раскрывает кое-что такое, о чем дилеры точно не расскажут на тест-драйве. Китайский Volkswagen – это целая история, и она только начинается.